Всем привет! Рада приветствовать вас на нашем канале. Сегодня я буду готовить киевский торт. Это советская классика, без которой не обходился ни один праздник. Готовится он не так сложно, как может показаться на первый взгляд. В этом видео я рассказала вам все нюансы приготовления крема шарлотт, а воздушные коржи требуют всего лишь аккуратности и терпения. Если так будет продолжаться, я точно не похудею. Это очень вкусно. В традиционном рецепте для торта используются орехи кешью или фундук, но можно также использовать и грецкий орех. Я буду использовать фундук, мне так больше нравится. У меня он уже обжаренный. Если у вас сырой, то можете подсушить его в духовке или на сухой сковороде. Короткими импульсами я его измельчаю в миксере, но нужно, чтобы оставались крупные кусочки орехов. Измельченные орехи я делю примерно пополам на 2 коржа, затем отбираю примерно по 1 столовой ложке для украшения боков торта. Теперь самый главный момент – это отделение белков от желтков. Чтобы безе у вас получилось устойчивым и сухим, нужно белки отделять в чистую сухую посуду, без капелек жира, влаги или каких-то других примесей, иначе безе у вас никогда не получится. Можно даже предварительно посуду протереть спиртом или уксусом. Традиционно киевский торт выпекается на заквашенных старых белках, то есть 5-7 дней они должны постоять в холодильнике или сутки при комнатной температуре. Но я выпекала торт и на заквашенных белках, и на свежих, и, если честно, разницы особо не заметила. Самый главный нюанс – это правильно отделить белки от желтков, поэтому делайте это очень аккуратно, чтобы даже капля желтка не попала в белок. Я по классике буду выпекать 2 коржа. Если у вас маленькая духовка и нет возможности разместить 2 коржа на один противень, то безе для каждого нужно делать отдельно. То есть сделали для одного коржа, испекли его и только потом делаем безе для второго, иначе белок осядет и корж у вас не получится. Поэтому половину белков я отделяю в одну посуду, вторую половину в другую. Крем же я буду делать из всех желтков, поэтому я их собираю в одну емкость и пока убираю в холодильник. Одну часть белков я выливаю в миску, в которой буду их взбивать. Добавляю немного соли и на средних оборотах взбиваю до такой хорошей мыльной пены. И только потом начинаю добавлять сахар постепенно. Весь сахар сразу ни в коем случае всыпать нельзя, иначе он не растанет, а белки будут плохо взбиваться. Как только одна часть сахара вмешалась, добавляю следующую. Когда белки хорошо взбились, я добавляю 1 чайную ложку лимонного сока и еще немного взбиваю, буквально 1 минуту. Проверить белки на готовность можно вот так путем переворачивания емкости. Если они не выпадают, значит все готово. Дальше к белкам добавляю 1 часть измельченных орехов и кукурузный крахмал. Крахмал можно заменить мукой, но, на мой взгляд, с крахмалом безе получается более сухое и воздушное. Очень аккуратно движениями снизу вверх перемешиваю. Духовка у меня уже к этому времени разогрета на 150 градусов, но потом температуру я буду уменьшать до 130. Выпекаю в разъемной форме 24 сантиметра без дна. Выкладываю сюда все приготовленное безе, разравниваю и ставлю в уже разогретую духовку до 150 градусов и сразу же уменьшаю температуру на 130-140 градусов. Буду сушить корж 2-2,5 часа. Время может отличаться в зависимости от вашей духовки. Поэтому проверяйте, но духовку сразу ни в коем случае не открывайте, иначе безе у вас осядет.
После того, как корж подсушился, я его оставляю в выключенной духовке на 1 час. И только после этого я его достаю и оставляю остужаться при комнатной температуре. Точно таким же способом готовлю безе для второго коржа. Напоминаю, что очень важно хорошо взбить белки, чтобы они были устойчивыми. Добавляю орехи, крахмал, все хорошо перемешиваю, выкладываю в форму и ставлю в разогретую духовку на 2-2,5 часа. Ну а пока приготовлю крем. Очень важный момент: для крема нам понадобится сливочное масло, и его нужно достать заранее. Когда начинаете варить сироп для крема, достаем масло, чтобы оно было обязательно комнатной температуры. Ну а в сотейник добавляю желтки, сахар, вливаю молоко и все хорошо перемешиваю венчиком до однородной консистенции. После чего ставлю на плиту и на небольшом огне, постоянно помешивая, увариваю до загустения. Ни в коем случае отходить от плиты нельзя, чтобы масса не пригорела и желтки не свернулись. Постоянно помешивая, варю сироп до закипания. После того, как он увеличился в объеме, уменьшаю огонь и, постоянно помешивая, жду, когда он осядет. После этого варю еще 1 минуту и снимаю с огня. Чтобы сироп быстрее остыл, я его перекладываю в другую миску, накрываю пищевой пленкой в контакт и убираю остывать до комнатной температуры. Пока сироп варился, остывал, масло уже подтаяло, стало достаточно мягким, и теперь начинаю взбивать его миксером на высокой скорости. Масло должно побелеть и немного увеличиться в объеме. Не забываем периодически снимать масло с силиконовой лопатки со стенок миски, чтобы оно у нас взбивалось равномерно. Масло уже достаточно взбилось, и по желанию на данном этапе можно добавить немного хорошего коньяка либо ром. Но это по вашему желанию. Алкоголь также можно заменить ароматизатором ром. После того, как добавили алкоголь, взбиваем масло еще буквально 1 минуту, чтобы алкоголь и масло хорошо объединились. Кстати, а вы знаете, для чего добавляют алкоголь в десерты? Напишите свой вариант в комментариях. Уже остывший сироп начинаю вводить во взбитое масло, примерно по 1-2 столовые ложки, и продолжаю взбивать. Очень важно, чтобы сироп и масло были примерно одинаковой комнатной температуры, иначе крем может расслоиться. Еще один очень важный момент: сироп в масло нужно вводить постепенно, примерно в 2-3 этапа, потому что если добавить весь сироп сразу, то крем станет жидким, и исправить его будет уже практически невозможно. После того, как добавили 1 порцию сиропа, начинаем взбивать миксером, но не очень долго. Как только масло с сиропом объединились, останавливаемся, добавляем следующую порцию. Крем получается очень нежный, воздушный. Главное все делать не спеша и постепенно. И тогда все точно получится. На самом деле процесс приготовления крема несложный, но есть пару нюансов, которые необходимо соблюдать для того, чтобы он получился хороший и стабильный. Не забываем силиконовой лопаткой снимать со стенок миски, чтобы все хорошо вымешалось. Посмотрите, какой нежный и воздушный крем получается. Он достаточно мягкий, но его можно поставить в холодильник, чтобы он немного подстыл и загустел. Но лично мне удобнее работать именно с мягким кремом. В отдельную миску я откладываю пару столовых ложек крема и буду использовать его для украшения. И еще приблизительно 1/3 часть крема я откладываю для обмазки торта.
В меньшую часть крема я добавляю 2 чайные ложки какао и хорошо перемешиваю. Можно перемешать миксером, но мне удобнее лопаткой. Крем можете поставить в холодильник, и он станет более стабилен. Или можете смазывать вот таким вот мягким кремом. Это уже по вашему желанию. Шоколадный крем готов. Всю крошку от коржей я собираю на пергаменте, поскольку буду использовать ее для украшения боков торта. Крошку немного разминаю руками, разламываю большие кусочки и добавляю к ней отложенные орехи. Вот такие коржи у меня получились, достаточно высокие. В идеале им нужно дать постоять сутки, настояться, но я делаю немножечко по-другому. Собираю торт из свежих коржей и уже собранный торт оставляю настояться в холодильнике на ночь. На первый корж я выкладываю весь светлый крем. У меня крем достаточно мягкий, поэтому легко наносится и распределяется по коржу. Накрываю вторым коржом, чтобы дно было кверху. Поверхность должна быть ровненькой. На верхушку выкладываю шоколадный крем и обмазываю им весь торт. Дальше бока я обсыпаю крошкой вместе с орехами. Это традиционное украшение киевского торта. Также традиционно используются разноцветные крема, но я решила в этом плане не заморачиваться и украсить просто белым кремом. Переложила крем в кондитерский мешок, отрезала небольшой хвостик и рисую вот такие вот полосочки. Остальную часть крема я перекладываю в другой кондитерский мешок уже с насадкой звезда и просто по кругу отсаживаю вот такие вот красивые цветочки. Для того, чтобы коржи были сухими и хрустящими, ставлю его в холодильник. Он должен постоять минимум 6 часов, но лучше оставить его на ночь. Посмотрите, какой он получается в разрезе. Настоящий киевский торт. Он получается очень вкусный, хрустящие коржи и потрясающий крем. Это советская классика, без которой не обходился ни один праздник. Готовится он не так сложно, как может показаться на первый взгляд. В этом видео я рассказала вам все нюансы приготовления крема шарлотт, а воздушные коржи требуют всего лишь аккуратности и терпения. Не бойтесь попробовать приготовить. Я уверена, у вас все получится. Обязательно напиши свое мнение об этом рецепте в комментариях. И, конечно же, переходи на наш канал, потому что каждую неделю у нас выходит новое видео простых, домашних и вкусных рецептов. Обязательно подпишись, чтобы не пропустить новое видео.
Как хрустят коржи. На самом деле в этом рецепте очень сложно не пересушить коржи, это очень важный момент. Но если соблюдать нюансы, то все получится. Если так будет продолжаться, я точно не похудею. Это очень вкусно. Хрустящие коржи из безе и невероятно воздушный крем-шарлот. На мой взгляд, это просто идеальное сочетание. Коржи получаются хрустящие, но не пересушенные. Они очень нежные и очень классно, но хрустит. Просто идеально. Многие считают, что киевский торт очень сложно приготовить. И на самом деле я очень долго подходила к тому, чтобы его приготовить. Я перебрала очень много рецептов, я консультировалась с опытными кондитерами, и на деле оказалось все не так уж и сложно. По этому рецепту он у меня получился с первого раза. Нужно только соблюдать несколько нюансов, о которых я рассказала в этом видео. Киевский торт по этому рецепту получается очень вкусный. А самое главное, что его можно приготовить у себя дома без каких-либо сложных приспособлений и суеты. Я уверена, что любители киевского торта оценят этот рецепт. А еще больше простых, домашних и вкусных рецептов ты найдешь на нашем канале. Обязательно подпишись, чтобы не пропустить новое видео. Торт бомба, честно говоря.